Ебать, бля. Охуеть! Ох ты своя. Господи помилуй. Что, этот дебил, что ли, виноват? Да. Осторожно. Тормози. Вот долбоёб. Тормози. Ебать, урод. Ебать, блядь. Ты чё, ебать, курила? Конкуренция, безусловно, между ними будет очень серьезная, потому что Видел авария? Вот, машина врезалась. Дым идет.
Ёбаный в рот. Чего потерпел? Пощать? Да. Опа! Потерпел пощать? Да. Ой-ой-ой, ёб твою мать! Блядь! Реклама на Радио 100. Ресторан. Блядь! Ебанутая! Твою мать. Целый огромный багажник бензина и постоянно его расходовать, и постоянно ускоряться. Блядь, ёб твою мать! Нет, блядь! Ёбаный в рот. Что за ебанат, а? Нихуя. Давай, козел. Открывайте дверь.